Ассаламу алейкум, дорогие друзья и подписчики. Сегодня я снимаю первый ролик на ферму к одному знакомому. Он разводит хороших породистых лошадей. Но прежде я бы хотел поздравить всех с праздником. И дальше сейчас мы поедем к нему и снимем его лошадей, которые он выставил на продажу. Мы будем снимать про то, как нужно ухаживать, что нужно делать. Это будет касаться уже более людей, которые хотят лошадей, но не разбираются в них. Кто хочет завести себе лошадь, но не знает, как, что делать. А то часто задают вопросы, часто мы слышим, видим, что человек захотел лошадь, купил, он думает, это как собака, кошка. Это не так. Одни тоже болеют, у них тоже такая же психика, как у людей. Они более чувствительные, за ними нужен уход. В комментариях пишите свои, какие методы вы используете там. Все, что касается лошадей, пишите. Удачи всем. Так, я вам сейчас покажу примерно дорогу, куда я еду. Здесь. Эта дорога ведет на эту кониферму, короче. Где еще пони? Машаллах. Так, друзья, значит, мы приехали на ферму. Сейчас мы покажем вам лицо производителя и очень таких достойных лошадей. Вот это у нас производитель. Ай, машаллах, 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 машаллах. Вот он, производитель. Я сейчас 1,86 м рост. Примерно он холки будет где-то 1,75 м, может и больше даже. Очень мощный жеребец. Это Владимир, чисто Владимирский, да? Вот он, чисто Владимирович. Так, вот этот, он продается 450 тысяч стоит. Это чистокровный Владимирович. Документы есть, да? Все есть, 450 тысяч. Так, это Тайлай, да? Тайлай. Много призов. Друзья, это... Выступал в Москве. Да? Да, много скаковых. Очень огромная, большая скаковая карьера. Так, это у нас Тайлай. Да, чистокровный принц. Сколько ему лет? 2006 года. Он 2006 года. Ну, правда, он сейчас... 2006 года. Про него многие наши республиканские конников много чего могут рассказать. Да? Да, это стоял... Машаллах. Он тоже производитель? Производитель, да. Тоже, да? Он продается? Нет. Нет, не продается, да? Порода Английский, чистый английский. Чистый английский он, Да, да? чистокровный английский. Все документы, все у него присутствует, да? Американские документы. Ага. А мне, знаешь, не даст соврать, он несколько раз обыгрывал тех жеребцов, которые выигрывал призы президента России. Да? Да. Сейчас он у нас пенсионер. Пенсионер, да? Да. Ну да, ему можно на пенсию. Да, так он отдыхает. Но он сейчас для селекции большинство, наверное, да? А? Для селекции. его Да, держат. да. У нас есть чистокровные кобылы. Есть, да? Да, мы сейчас их покажем. Друзья, мы сейчас просто делаем обзор нашего друга на ферме. Мы вам показываем, что есть тут производителей. То, что продается, мы чуть ранее сказали. И еще мы сейчас покажем пару лошадей. Сейчас мы такой обзор сделаем, а потом уже, может, отдельно мы еще раз снимем именно про конкретных лошадей, кобыл, жеребцов, которые продаются. Подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии. Так, мы сейчас едем, на табун едем, короче. Советский, першероны и Владимирский. Владимирский и Керский.
Орловские, разные такие. Так, Вот. среди этих кобыл, значит, есть терские, орловские кобылы, чистокровные, владимирские, советские тяжеловозы есть, владимирские есть, Першероны есть. першоны. Першерон. Першерон. Французский першерон. Да, Порода такая. Кто хочет, например, более достойных жеребят себе, я бы посоветовал брать у него. У него, значит, и кобылы достойные, чистокровные. Керамин и Самый первый жеребенок. советская кобыла, да? Да, чисто советская кобыла. А это? Вот это смешанный. Это Англо-буденовец. англо-буденовец, Да. да? Уже кобыла, да. Как они окружили его? Куда це? Модерс, бревнова. Вы? Легче я ваш Это ревнует, вот этот модерн ревнует кобыла. Прогнала несколько этих. Вот это мушась. 8 месяцев. Которому? Вот эта кобылка. Это кобыла, да? Чистокровная Владимирская порода. От Владимирца, да? Мать, отец там, который вы Да. показывали, производитель. Да, производитель. Мать. Вон-то, рыжая, Сейчас. рыжая кобыла. Вот он любопытная кобыла, вот эта кобыла, очень любопытная. Отец Владимирец, мать першеронка. У этого же ребенка, да? Да. Вот эта серая, да, мать Да, да. его? Першеронка. А мать какого? Французская першеронка. Это першеронка, да? Да, тяжеловоз. Значит- Воловозом, да. Вон, видишь, вот этот мать. Да, это той же ребенка, который мы показывали. Да, чисто советская. Это советские? Нет, это Владимирская порода. Кобыла Владимирской породы, да? Владимирские, да? Ага. Вот это перец. Вот это терец. Порода, да. А вот этот же ребенок, его от кого? От Владимира. Да, Короче, полукровный пойдет. Вот это, видишь, чистая шайр. Ой, першеронка. першеронка Да. вот это. Ее мать, вон та, которая рядом стоит, серая. Ага. Это ее дочка. Вот это дочка вон той. Да, это серая, да. Ага, ты смотри, они крупные. Да. Здесь просто рай для конников, я вам скажу. Вот это- Сейчас я нахожусь в раю, можно сказать. Чистая Владимирка. Ага, Отец Владимир, 100% как собственно. Бриллиант можно считать. да. Да. Чё? И мать в хорошем теле, и отец тоже Ага. крупный. А этот же ребенок ее, да? Да, это жеребенок. Он от и кого? От того производителя. От того производителя. От Не от этого, который. Нет, в этом году будут от этого. Ага. А для него отдельно ты, да, кобыл? Да, отдельно тех, которых тяжеловозы. Вот этот, Да. этот. А вон вот та этот, рыжая, это да, вот советская. несколько голов, 8 голов тяжеловозных. И чисто для Да, нее да, будет. да, Это да. уже отдельно загон им будет, да? Это отдельные. Друзья, этот ролик, он очень длинный у нас получился. И, наверное, мы на несколько роликов разобьем. И там очень много будет информации, друзья, так что ждите. Подписывайтесь на наш канал. Удачи всем, друзья. Ассаламу алейкум. Далее, то было, мы серии Дикчуманти Аузен, да, это